Как вылечить самый сильный кашель? Дамы и господа, этим средством мы пользуемся давно, и оно очень эффективно. Для приготовления этого средства нам понадобится желток, желательно домашний, мед, теплое молоко и сода. 1/4 часть чайной ложки соды мы добавляем к желтку, чайную ложку меда и хорошо перемешиваем. Молоко важно, чтобы оно было не горячим, градусов 40. Самое главное, не кипяток. Добавляем желтковую смесь и все перемешиваем. Наше чудо-средство от кашля готово. Выпиваем молоко на ночь в течение 5 дней. Даже самый сильный кашель пройдет.